Дорогие друзья, я честно пытался сделать более мрачную обстановку, но у меня не вышло, потому что пришлось бы жертвовать качеством видео, чтобы сделать более ее темным. Но как есть, вот так вот. Давно мы с вами не записывали видео в таком формате, обычно маленькие, но сегодня у меня пришло вдохновение, и я решил записать. Будем с вами читать восточные притчи. И я буду их интерпретировать, и у нас появятся некоторые хорошие советчики, притчи на вооружение, чтобы их использовать. И давайте сразу с вами начнем. Я возьму и 9. Однажды Насреддин во сне увидел, как он считывает выдаваемые ему кем-то монеты. Когда в его руке оказалось 9 серебряных монет, невидимый жертвователь прекратил выдачу. «У меня должно быть 10», — закричал во сне Насреддин, да так громко, что проснулся. Увидев, что деньги исчезли, он снова закрыл глаза и пробормотал: «Ну, хорошо, хорошо, давай их обратно, я возьму и 9». Смотрите, одно из самых больших вещей, которые мешают людям реализовывать свои предназначения, это все хотят быть Наполеонами, все хотят быть там Жанна д'Арк, все хотят быть историческими фигурами. Но проблема в том, что у большинства людей предназначение, оно скромное. И когда люди по-настоящему сталкиваются с реализацией предназначения, то у них происходит диссонанс, потому что, с одной стороны, они хотели быть Наполеонами и жили в этом мире символических привязок, где они такие супер реализовываемые, да, там какие-то внешние проявления богатства или власти, там круг общения, привычки, образ жизни, который им не подходил. И когда человек начинает реализовывать предназначение, то ему приходится жертвовать этим искусственным образом «я», чтобы дальше реализовывать свое предназначение. Оно совсем другое может быть, оно может быть более скромное, оно может быть не связано с богатством, с властью, с величием. И людям больно с этим расставаться. И люди, которые не справляются, то они выбирают дальше вот эту жизнь по типу «я Наполеон, и у меня все круто», вот так. Но они отказываются от истинного счастья. И как в этой притче, где Насреддин согласился иметь 9 монет, но они так, лишь во сне. Так, идем дальше. Нищий постучал в дверь и попросил милостыню. «Сожалею, но сейчас дома никого нет», — ответил голос из-за двери. «А мне никого и не надо», — сказал нищий. «Я прошу только хлеба». Здесь на самом деле первое, что приходит в голову, это, конечно, идея, что каждый в этот мир смотрит от своей колокольни. И я уже в прошлых постах, еще в году так 24-м, ну или 25-м, не помню, писал, что этот мир берет от человека и смотрит на человека только исходя от своих потребностей и своих желаний. И, конечно, мир в этом винить не стоит, но когда человек отдает ответственность определять его кому угодно, другим людям, то, конечно, все будут его определять, исходя от своих ценностей, потребностей, желаний. И это одно из самых больших предательств человека — отдать другим право определять, кем являетесь вы. Так, у меня какое-то уведомление пришло. Ладно, запись идет? Окей, идет. Ну и здесь, в принципе, то же самое, что нищему ничего не нужно, ему нужно утолить свой голод. Также и многим, на самом деле, людям, им не нужны вы, им нужно повторить сценарий, закрыть какой-то гештальт, закрыть свою боль. И, к сожалению, вот такая
Темная, наверное, сторона, она присутствует. Есть, конечно, и светлые стороны, есть, конечно, и светлые люди с добрыми намерениями, но вот разные люди попадаются. Куда делся конь? Молодой император купил чистокровного скакуна и, чтобы уберечь его от воров, поместил в конюшне из совершенного кирпича и поставил охранять вооруженного сторожа. Однако ночью император не смог заснуть и решил прогуляться. Проходя мимо конюшни, он обратил внимание на сторожа, который был чем-то обеспокоен. «Что с тобой?» – спросил его император. «Меня тревожит один вопрос. Когда вбивается в стену гость, куда девается известка?» – ответил сторож. «Вопрос интересный», – заметил император. «Хорошо, что ты думаешь об этом». Он вернулся во дворец, но час спустя, не сумев заснуть, снова отправился на прогулку. Сторож сидел у конюшни, погруженный в раздумья, на этот раз обхватил голову руками. «А теперь о чем ты так серьезно думаешь?» – спросил его император. «Ну, понимаете, это похоже на мой первый вопрос. Когда вы едите бублик, что происходит с дыркой?» «Это сложный вопрос», – задумчиво ответил император. «Любопытно, что ты интересуешься этим». Страдающий бессонницей, он в третий раз пришел к конюшне и снова застал сторожа в затруднительном положении. «Еще вопрос?» – спросил император. «Да, и вот о чем. Я говорю самому себе, что конюшня здесь, стены крепкие, замок на месте. Но конь, куда же делся конь?» Смотрите, вот это, короче, если коротко, то все три вопроса, над которыми задумывался сторож, это про то, куда девается что-либо. И та идея, которая мне приходит в голову, читая эту притчу, следующая, что все, что будет, уже есть. И все, что будет, уже есть, и некоторые вещи, они имели задатки еще в самом начале знакомства с ними. Например, люди расстаются, как правило, по причине того, какой минус они нашли еще в самом знакомстве, да, в их знакомстве, их общении. И, как правило, из-за этого они и расстаются, если им не получается с этим совладать. И тут, кстати, тоже вторая идея, которая проскальзывает, это без хороших вещей проклятия не бывает. Ой, ну да, всегда с хорошими вещами приходит вместе с ними проклятие. И когда вы приобретаете что-то по-настоящему дорогое, когда вы создаете новую ценность, то вместе с ними приходит страх. Страх того, что это может исчезнуть, этого может не быть. И как писал один древнегреческий философ, что самый богатый человек – это не тот, у которого все есть, а тот, который ни в чем не нуждается. Здесь очень важно понимать, насколько ваши ценности в вашей жизни, которые вообще определяют ее стоимость лично для вас, насколько они независимы от другого мира, от других людей, насколько вы владеете этими ценностями и способны сами их возвести. Да, то есть это делает человека более независимым. Чем-то похожа идея на прошлую притчу. Ну вот, в принципе, очень сильно похоже. Только здесь уже идет о том, что самое важное, что у вас есть, оно должно принадлежать только вам. Окей, идем дальше. Средства от тигров. Насреддин пригоршнями разбрасывал хлеб вокруг своего дома. «Что ты делаешь?» – спросили его. «Разбрасываю средства, отгоняющие тигров», – ответил Насреддин. «Но вокруг нет никаких тигров. Эффективно, не правда ли?» Мне кажется, я ужасно читаю. Вот. Ну, здесь, видите, здесь у нас четко показывается, как человек может создавать символические привязки. Да, то есть как создаются триггеры,
как создается логическая цепочка у некоторых вещей. И вот это она очень сильно, эта тема проскакивает, когда люди боятся определенных действий, определенных явлений. Да, типа кто-то боится летать на самолете, кто-то боится криков. И сами по себе эти явления, эти действия, они сами по себе ничего не означают. Но что стоит за ними, это уже имеет значение для человека. И что стоит за ними, это полностью подвластно человеку. То есть человек сам определяет, что является чем. Да, то есть, допустим, для вас это просто книга, а я могу дать ей значение книга всей моей жизни. И вот такие, вот эта способность человека символически привязывать вообще к любой идее что-либо, она ограничивает человека. И если кто-то боится, например, что его авторитет кто-то помнет, что люди увидят его уязвимым, и он это привяжет как символическую привязку к грязной обуви, например. Да, если у тебя грязная обувь, значит, тебя в семью, значит, тебя сделали слабым. То этот человек будет нервозно всегда чистить свою обувь. И вот это вот важно понимать, да. То есть самый, наверное, лучший вопрос, который можно задать, почему именно это определяет то? Да, то есть почему именно грязная обувь означает, что кто-то надо мной посмеется. Так, идем дальше. История в бане. Это вроде прикольно. Насреддин пришел искупаться в турецких банях, но так как он был одет в лохмотья, банщики дали ему лишь старый таз и огрызок мыла. Однако, уходя, Насреддин вручил банщикам золотую монету, приведя их в изумление. На следующей неделе Насреддин снова появился в бане, и ему оказали самый лучший прием. Но после купания он дал банщикам самую мелкую монету. Как так возмутились банщики? Ведь в прошлый раз вы заплатили золотую монету, а сегодня даете мелочь. Сегодня я заплатил за прошлый раз, ответил Насреддин, а за сегодня я расплатился тогда. Ну, это, конечно, такой очень юморная притча. И, наверное, идея, которая приходит с ней, это следующее. Никогда не забывайте, что по пути наверх всех людей, которых вы встретите, взбираясь вверх, вы их же встретите, когда будете падать. И, может, я не угадываю с истинной идеей этой притчи, но, безусловно, истина является истиной. И да, то есть я тот, кто я есть. И есть люди, которые оставляют после себя зерна цветов, чтобы после них, цветы росли. А кто-то оставляет все в руинах. Но, видите, здесь всегда, когда разговор об этом заходит, всегда идет справедливость. Так вот, смотрите, не существует ровной справедливости. Да, то есть если кого-то ударю по руке, то меня обязательно кто-то другой ударит по руке. Такого не бывает. Но существует высшая справедливость. Это человеку вернется не действием, не поступком, не явлением. Человеку вернется состоянием. И это очень-очень жестоко, даже жестко, потому что первопричину состояния иногда очень тяжело объяснить. Да, то есть я кого-то ударил по руке, и кто-то ударил меня по руке, у меня сразу происходит логическая цепочка, что это значит отместка, да, то есть я получил по заслугам. Но если это мне придет состоянием, а состояния могут быть результаты накопительного эффекта в течение лет, на каких-то ошибок, которых мы не замечали, то очень тяжело создать эту логическую цепочку, откуда первый исход, почему я получил плохое состояние. И исходя из этого очень тяжело сделать выводы. Смотрите, тоже очень важная тема. Если вы можете сделать выводы, чтобы потом их дальше использовать во благо себе, то это был урок. Если вам тяжело сделать выводы, и вы не сможете их использовать во благо себе, то это был приговор для вас.
То есть многих людей, конечно же, прощают в основном. У них появляется шанс на искупление, чтобы жить лучше, творить добро. Да, в течение жизни уроки жизнь преподает. Но иногда к людям приходит приговор, и это уже нельзя исправить. Да, чтобы как раньше было. Может с этим совладать, жить, конечно, но как раньше уже точно не будет. Ой, хорошая рубрика получится, дорогие друзья. Я тут читаю, вам рассказываю. Очень будет хорошо. Так, давайте посмотрим с вами, сколько у нас времени. У нас 15 минут. Давайте 20-минутное видео запишем. Спор из-за оленя. Ой. Дженец-дровосек, собирая хворост в отдаленном месте, повстречал испуганного оленя и ударил его и убил. Он спрятал оленя во рву, прикрыл хворостом и продолжил собирать хворост. Но после он забыл, где спрятал добычу, и после долгих поисков вообще решил, что, вероятно, олень ему приснился. По дороге домой дровосек пел о том, что с ним случилось. Песню подслушал прохожий и благодаря этому нашел оленя. Придя домой, он сказал своей жене: «Дровосек пел песню, как во сне добыл оленя, но не знал, где находится. Теперь же я его нашел». Дровосек воистину видел вещий сон. Жена возразила: «Не приснилось ли тебе, что дровосек добыл оленя? Откуда взялся дровосек? Поистине ты добыл оленя, значит, твой сон и был вещим». А муж ответил: «Зачем разбираться, кому приснилось, ему или мне? Я же добыл оленя». Дровосек вернулся домой, но не мог примириться с потерей оленя. Той же ночью в вещем сне увидел он место, где спрятал добычу, и человека, который нашел ее. На следующее утро дровосек отыскал приснившегося ему человека, а затем пошел в суд спорить из-за оленя. Его послали к наставнику мужей. Наставник мужей сказал: «Если ты сначала действительно добыл оленя, то напрасно называешь это сном. Если же на самом деле ты добыл оленя во сне, то напрасно называешь это действительным». Я вот вам объясню все. Если прохожий действительно взял твоего оленя, то ты можешь спорить с ним из-за оленя. Если же его жена правильно говорит, что он узнал о чужом олене во сне, тогда никто не добыл оленя, однако вот доказательство — олень. Прошу разделить его на две части, пусть услышит об этом царь Чжэн. Царь сказал: «Увы, не видел ли и сам судья во сне, что разделил чужого оленя?» Царь спросил совет у помощника, помощник же сказал: «Ваш слуга не может разобраться, сон это был или не сон. Отличить сон от яви могли лишь желтый предок и Конфуций. Кто же их различит, если ныне нет ни желтого предка, ни Конфуция? Значит, можно довериться решению наставника мужей». Это такая сложная на самом деле притча. Давайте, будет последний в нашем видео. Так, давайте я коротко перескажу. То есть один мужик поймал оленя, уснул, и он думает, это ему приснилось, или он реально поймал оленя. Другой увидел, как кто-то пел песню про то, что поймал оленя, взял оленя и теперь не может понять. Может, ему приснилось, что кому-то, может, ему приснилось, что дровосек пел песню про того-то и того-то. Смотрите, здесь на самом деле, то есть каждый из них наполовину думает, что это был сон, вещий сон, да, если вещий сон, значит, это не действительно. А на другую половину считает, что все-таки он хозяин оленя. И единственная цепочка, за что цепляется здесь у нас наставник мужей, это то, что на самом деле есть. И здесь у нас идут две вещи. То есть самоопределение человека и его власть или подрыв власти через способность вещи как-то называть. Смотрите, кто-то называет это вещим сном, кто-то называет это действительностью. И, исходя от этого названия, формируется правда, формируется реальность. Да, то есть действительности может быть несколько. Ой, путаю. Действительность может быть одна,
реальностей может быть несколько. И мы с вами еще говорили, когда разбирали философскую задачу там корабль Тесея, что когда тысячи людей начинают говорить об одном и том же, то это становится новой реальностью. И здесь то же самое. Конфликт реальностей. Давайте с вами представим ситуацию, что есть парень и девушка, они встречались, там какая-то суматоха произошла, девушка называет его абьюзером, он называет ее там стервой плохой, и рассказывает это каждый своему кругу. Появляются две реальности, где одна группа людей считает мужика плохим, другая группа людей считает девушку плохой. То есть две реальности, но одна действительность. И когда вы сталкиваетесь с проблемой названия, да, то есть вы называли что-то успехом, на самом деле это не оно, то вы сами себе подорвали, да, то есть землю под ногами. Вы присвоили каким-то действиям, каким-то явлениям значимость успеха, и когда вы это достигли, то вы обломались, вы не чувствуете себя реализованным, вы не чувствуете себя счастливым. И поэтому, когда я говорю о предназначении, мы всегда учитываем не какие-то там социальные лифты или внешнее общее социальное проявление там успеха или счастья. Мы всегда берем во внимание только внутреннее состояние, да, внутренние чувства, внутренние эмоции. И поэтому предназначение как раз-таки и находится, когда мы именно ощущаем себя более реализованными, более счастливыми в моменте. Понимаете, да, дорогие друзья? Поэтому здесь про это, про то, что ваша задача не сухты-барахты что-то назвать и к этому стремиться. Ваша задача на уровне ощущений, потому что все, что у вас есть, это ваши ощущения. На уровне этих ощущений понять, что вам нужно, и к этому идти. Вот. Как и в этой притче. Не ясно, кто как это называет, то ли вещим сном, то ли действительность, вообще не ясно. Ясно только одно, что вещим сном или там просто украсть, да, важно только одно. Олень есть. И то, что у вас реально есть, а по факту это ваше внутреннее состояние в конечном счете, это и имеет значение. Если вам нравится, если вы думаете, что кататься на гироскутере, на яхте, это типа успех, но вы ощущаете радость, когда катаетесь на лошади, значит, садитесь на лошадь. Вот. А яхта — это не то, к чему вам надо стремиться на самом деле. Вот. Так, здесь я буду так сверху, я просто читаю чуть дальше, я буду так сверху ее закрывать, чтобы с вами в следующий раз читать. Хорошо, вот такая у нас новая рубрика. Вот такие у нас новые видео будут, надеюсь, в более высоком качестве. Но, конечно, как вам сказать, свет слабый, качество от этого падает. Фух, а мне понравилось, мне очень понравилось сидеть вам рассказывать, объяснять. В принципе, неплохие идеи были открыты здесь. Я очень рад, что видео вышло полезным, около философским. Подумаем, куда их закинуть, либо в Агору, либо просто в разговорное видео. Разговорное видео как отдельный субъект, да, типа видео по ссылке на YouTube, а Агора — это все-таки же текст больше. Да, по этому принципу разделю. Дорогие друзья, всем спасибо, всем пока.